компактности, так скажем, выстраиваемся в две колонны за своей табличкой. Держим пари на кильватерных сферах, поселка за нами, и как мачты кренятся, окрест фонари. Мурманский берег, кричу до свидания, ты помолись за меня. Медленно тают его очертания, память их сохраня. Я уплываю в просторы Давиды, в океане. Отлично. Встреча очень теплая, несмотря на снег, несмотря на такую погоду. Нам здесь вообще, мы очень доброжелательные люди. Народ очень такой открытый. Организация просто на высочайшем уровне. Мы довольны всем просто. Скажите, а вы в Мурманске впервые? Впервые. К нам еще приедете? Если пригласят, обязательно. Понравился? Конкурс понравился. Организация, говорю, мы очень часто выезжаем и вот как бы знаем, как бывает. Все просчитано, все очень вовремя, никаких задержек. То есть вот в плане организации прям вот просто 200 баллов. Девочки, скажите, как вам Мурманск? Впечатлений, если честно, очень много. Прекрасный город красок, очень ярко. Даже чувствуется немного своей родины, такое ощущение, как будто мы тут уже были. Все очень потрясно, сама организация, приветствие очень было неожиданное, как бы встретили как дома, все понравилось. И тут очень классно, весело, везде попробовали магнитик, супер. А по Мурманску где-нибудь погуляли, может, что-нибудь? Да, мы погуляли по Мурманску. Очень красивый город, особенно вечером, когда весь Мурманск горит, очень сияет. Огоньки такие сияют, как будто бы сияние сели. То есть вам иллюминация понравилась, да? Да. Скажите, если вас зовут, еще раз приедете? Конечно, да. Обязательно. Ну вот, как вам Мурманск? Вы здесь первый раз? Да, первый раз. Впечатление хорошее. А чем? Есть ли по городу что-нибудь видели? У нас была обзорная экскурсия, да. Что вам понравилось? Ну все. Вообще нравится город такой теплый, очень приятно смотреть. Хорошая атмосфера, все очень организовано. Прям с аэропорта нас встретили, это все было дружно и как-то организовано все. Да. Как вам сама организация фестиваля? Никаких проблем не возникло? Нам очень нравится, да. Все организовано. И я говорю, что первый раз то, что мы едем в конкурс, и все продумано и заранее. Да, и очень интересно, вся программа развлекательная, тоже очень интересная. А если еще раз позовут, приедете? Да, мы первый раз. И как вам город? Вообще мы просто под впечатлением. А что вам что-то больше всего понравилось? Понравилась экскурсия обзорная. Рассказывали о вашем городе, что это город-герой, и очень даже впечатлило. Как бы не знали исторические такие подробности. А люди как вам вообще? Ну пока еще нет, не успели. Ну а так, в принципе, у нас кураторы, они из Мурманска и очень даже доброжелательные. Мы под впечатлением, еще раз хочу сказать, потому что мы первый раз на таком уровне участвуем. И до такой степени все организовано, что просто молодцы. Да мы теперь все каждый раз будем ездить на этот фестиваль. Мы только вчера буквально узнали из конференции, что оказывается с 99-го года проходит этот фестиваль. И мы как бы раньше не знали об этом. Обязательно.
Девчонки, где вы? Парни, не отстаем! И теперь все вместе, девчонки, парни! Не забываем поддерживать наших артистов! Поддерживаем, поддерживаем, поддерживаем! Веселее, веселее, активнее! Никакого движения на царство не должно быть! Ну это еще не конец, друзья! Самое мощное! Самая жаркая часть шоу! Огнеметы! Если вы думаете, что Мурманск это очень холодный город, друзья, вы ошибаетесь. Это самый жаркий и самый горячий город в России.
сияние севера, вот оно. Буквально скоро загорится. Еще раз давайте покричим. Это вы своими сердцами, своим творчеством зажгли огонь на этом склоне. Спасибо вам большое за ваше творчество, за то, что вы дарите зрителю себя и столько положительных эмоций. Доставайте мобильные телефоны, включайте камеры, потому что такое вы больше нигде и никогда не увидите. Это Мурманск, друзья! Это сияние севера и это костер дружбы 2016. А теперь мы просим всех вас поднять руки повыше и поаплодировать друг другу, потому что мы самые настоящие друзья. Друзья в творчестве, друзья по краю, друзья по родине нашей России.